Ой, ребята, аромат волшебный, аромат волшебный. Сирень, вот эти маленькие, как они, гроздички. Видите, маленькие. Это, наверное, не сортовая, а обычная такая. Но запах стоит. Это вот пока никто не обломал. Прям буйно-буйно. А то сейчас начнут ходить ветками обрывать. Кустами. Зачем она дома стоит дня два и это портится? Вы смотрите, какая красота. Боже мой, а запах какой, а запах какой. Ой, это просто блаженство, само совершенство. Ой, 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 всем, всем, девчонки, это вам, все вам. Милые барышни, это для вас. Он и ветер, тут и ветер. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч. Дальше что? Ты гуляешь на просторе. А дальше я не помню. А дальше я не помню. Девчонки, это для вас. Чтобы вы были такими вот красотками, красивыми, ароматными, всегда цветущими.